идем на посадку. Из Кёльна летим в Биарриц в самолете Ryanair. Вот без автобусов. Такая посадка. Наэкономят на всем. Даже на автобусах. Так, мы приземлились в Биаррице во Франции. Теперь начинается наш путь Камино. Мы тоже пилигрим из Германии. Летели вместе, общались сейчас на тему. Идет Камино Францесс. Дальше наш путь где-то должен быть автобус до Андая. Андай уже это Ирун. Рядом с Ируном Испания. Найти остановку. Да, выходим из аэропорта Биарриц, автобусная остановка прямо по указателям БАС. И вот тут вот остановка номер 3, автобус номер 3 нужен, который идет как раз нам до вокзала Андай. Вообще он идет до пляжа Андай, но нам нужен вокзал Андай, и здесь будет как раз мост в город Ирун. Так, мы доехали до вокзала Андая. Вокзал Андая. Ну, то есть железнодорожный вокзал Андая. Но это еще во Франции. Сейчас наша задача пройти немножко по дороге. Там впереди. И вот граница Франции и Испании начинается здесь, на мосту. Дальше город Ирун, Испания. Итак, мы находимся в городке Ирун, на границе с Францией. Только что перешли мост, который разделяет эти две страны. И вот начало северного пути, поселок Камино де Сантьяго, северный путь. 850 километров нас ждет. Надеемся, все у нас будет хорошо. Итак, часы 18:34, 4 сентября 2023 года. Нажимаем старт. Вперед! Нас зовет Камино Сантьяго дель Норте. Мы пришли в полицию. Здесь полиции выдают как раз паспорт паломника. Прямо как положено. Pongo primero a ellos y luego cambio. Ah, vale. Входим. You start today or Yes. tomorrow? Yes, today. Сентябрь. Поставили печать, и теперь мы можем двигаться. Ох, какая полиция националь. Итак, мы зашли в альберге Якоб, Святой Якоб. А вот альберге Перегриноса Ирун. Он заполнен, мест, конечно же, нет. Сезон. Но вот есть такой вот памятный знак, 840 километров. Ну что, надо кушать вот сейчас шаверму по-быстрому, потому что голод такой жестокий голод. Ну, надо сейчас посмотреть, что выгоднее. Может быть, имеет смысл что-то другое выбрать. Тут предлагают нам частный альберг в километре, но там 20 евро с человека, но это 40 за номер, конечно. Смотрим. Итак, вечером по совету из хостела Якоби Хондерибио мы пошли в Хондерибио, здесь Привадо Хоспедия Капучинос, находится в монастыре в старом, такой вот просто келья, стоит 20 евро. 20 евро с человека стоит. В принципе, достойная. Кухонька в этом хостеле простенькая, но в принципе все есть. Каждый сам себе с утра заваривает, что хочет, ест, что хочет. Вот такой вот завтрак включен.
тосты. Собственно, и все. Не перевыполнили. Так, время 6:50. Вот с этого места мы вчера с тропы сошли в хостел и теперь снова продолжаем наше движение. По тропе очень много паломников идет, что как бы говорит о том, что альберги, конечно, будут, как всегда, заняты. И тут на подъеме есть прекрасные заросли ежевики. Ну, или похожи на ежевику. Главное, красные есть нельзя, надо есть черные. Потому что красные, они кислые. И, наконец, у нас открылся Атлантический океан. И вся дорога, весь северный путь Камино Сантьяго-дель-Норте проходит вдоль Бискайского залива Атлантического океана. Ну, как такового восхода нету, потому что над океаном туман все время, теплая вода, очевидно. И вот весь этот простор открывается до самой Америки. Набираем высоту, уже 500 метров высоты. Это значительный набор для здешних мест. То какой открывается вид. Так, бежим вниз. К городу Сан-Себастьян. Там будет переправа. На 17-м километре тропы. Да. Нам встретился городок Пасайя. Здесь должна быть вот переправа через залив, который впадает в Атлантический океан. Порт. Бежим дальше. Buen camino. Спуск к переправе идет по такой вот лесенке. Интересный. Очень крутой. И тут уже есть кафешки. Где-то тут наша лодочка. Алло. Камино Сантьяго. И вот здесь лодочник. Можно фоткаться. Наша лодка. И, соответственно, где-то вот на ту сторону нам. Вот и все. Водичку набирается вот таким способом в Пасайе, прямо на набережной. Кнопка пресса и спокойненько так вот набирается. Это вот уже океан. И это чувствуется прямо мощь волн. Мы идем дальше от городка Пасайя. Все выше и выше опять горы. От городка Пасайя такая вот каменная, по сути, лестница вверх. Дорога здесь не очень простая. В общем, техничный трейл, как говорит господин Митяев. Поднимаемся на гору Улья. Сан-Себастьян, город.
и знаменитый пляж Конча, Плая Конча. Океанские волны огромные, но никто не купается, потому что... нет, купаются там вдалеке, только вот здесь достаточно опасно. Мы бежим дальше по жаре. Бежим дальше по жаре, но вдоль океана. И это радует. Там Атлантический океан. Сейчас буду пробовать воду. Насколько здесь холодная вода. Тут одни серферы. Здесь попытались покупаться в холодном Атлантическом океане. Не удалось, но... Как не удалось? Все удалось. Здесь можно, те, кто хочет, можно помыться. Так, нормально. Освежиться после жары. Беготни по горам. Самое хорошее дело. Ну, теперь нам некогда тут задерживаться у океана. Мы идем, бежим дальше. Камино дель Норте зовет. Забежали на минуток 5-10 Lidl, закупились вот таким добром на 16 евро. Это один раз покушать в кафетерии, а тут вокруг, конечно, огромные залежи хамона. Ну, хамона мы тоже, кстати, купили. Хамона Иберика. Давай. Там не жарко как раз. И сейчас мы как здесь, как бомжики, вернее не как бомжики, а как паломники, будем кушать свою нехитрую снеть. Что у нас тут есть? О, хамон, резерва, сиран. И это все добро вышло на 16 евро. Это можно сказать... Так, это на вечер. 1600 рублей. Все. Ну там 2 протеиновых батончика и все. Ну, отличное будет кушание. Вот на самом деле это была ошибка. Настоящий пляж Конча, но немножко подальше. Вот он. Здесь тихо, спокойное море, океан. И вода, наверное, такая же холодная. Друзья, добро пожаловать в Геленджик. Огромное количество тюленей. Ну, как бы залив, должно быть тепло. Но нам некогда, нам опять нужно бежать. Опять нужно бежать вдоль камина. Некогда купаться в океане, даже теплым. Перед городком Орио есть такое бесплатное, ну, как бесплатное, донативо кафе. В ящичек вот бросаются денежки. Печать есть, можно поставить в паспорт паломника. Кофе. Ну, мы подошли, печенек тут нет, кофе нет. Была бутылка вина вот такая огромная. Она тоже уже пустая. Обтираться. Осталось одно яблоко. Как говорится, спасибо тебе, добрый человек. Я бы покунулась, но, блин, я боюсь. Ладно, пошлите. 32 градуса или 33. Поэтому холодная. Холодная вода здесь вообще вовремя. Полуденный зной, конечно, жестокий. Мы идем уже более 30 километров с утра. Вот она такая классическая каменная тропа паломников за столетие. Конечно, это не южноуральская тропа, но местами ощущение сохраняется. То есть вроде бы тут неделю уже жарит солнце, но грязь никуда не делась. Страшно представить, что тут творится, когда идут неделями дожди. Такая вот тут живность. Да быстрее. Но она какая-то странная, она без агрессии или с агрессией. Так, нам осталось всего 787 километров. Пешеходы направо, велосипед налево, вода 200 метров.
Все прямо вот, поселок Орио 3 километра. Прямо все настолько расписано, что без навигатора вполне реально. Спускаемся в городок Орио. Это в районе 35 километров начала Камино дель Норте. Очень живописный такой баскский городок. Так, а вот где наш путь? А, прямо вон я вижу меточки. Вот она, желтая стрелка. Так, снова океан. Поселок, город, вернее, Зарауц. Очень симпатичное такое место. Перегринос отдыхают. Оля! Оля! Мы пробежали весь город Зарауц, или Сараус, как правильно. Он остался позади. Теперь у нас впереди Гитария, по-моему. Насколько я помню, Гитария, да. Какой-то островок. А, да, вот остров впереди. Вид очень... Гора. Вдоль набережной сделано, не набережной сделана, вдоль океана красивая такая тоже. Вот она, аутентичная Камино Сантьяго, выложенная камушками, монахами дорога. И, в общем, такой создает тень. Сейчас в жару это крайне важно, только вот колючие ветви свисают. Ну, очень, конечно, аутентично. Но по камням идти по мокрым не очень. Но все компенсирует вид. 56 километров, и мы оказались в городке Зумайя с красивым, как обычно, пляжем. И мы планируем все-таки его пробежать и искать альберги немножко дальше. Немножко дальше, потому что 56 километров это мало на сегодня. План где-то в районе 70. Вот. Поэтому отправляемся в городок Деба. Как там будет с альберги, непонятно, конечно. Это не для паломников, а может для паломников. О, все, в жару самое то. Осталось где-то 6 километров до Дебы, где мы хотели остановиться. Это будет 70-й километр. Уже прошли 65 сегодня. Достаточно, конечно, жарковато. И набора уже больше 2000 метров. Итак, я нахожусь в городке Деба. Здесь у нас альберги Деба. Мест, конечно же, нет. Госпитальер сказал, что поищите в другом месте. Сказал контакты. Вот сейчас уже время вечера. Мы ждем какую-то женщину, которая должна приехать и нам показать. Но все тут очень участвуют, предлагают спросить полицию. Полиция help. Полиция поможет. Ну, посмотрим. То есть пока ждем. We wait 1 hour. It's okay.